Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко назвал основные события уходящего года. На своей странице Фейсбука глава государства разместил видеоролик, в котором они отражены. Петр Порошенко выделил победу революции достоинства, достижения украинских спортсменов, возрождение украинской армии, рекордный урожай зерновых, освобождение двух третьей зоны АТО, подписание соглашения в ассоциации с ЕС, интеграцию в европейскую энергосистему, выборы в Верховную Раду и создание проевропейской коалиции. Все только начинается. Слава Украине, подписал видео Петр Порошенко. Гранти разрешения украинского кризиса являются единство Европы. Об этом сказала канцлер Германии Ангела Меркель в своем новогоднем телеобращении к нации. Европейцы сплотились, как никогда, и сообща защищают свои ценности и миропорядок. В то же время Германия стремится к достижению безопасности в Европе совместно с Россией, а не против нее. Канцлер подчеркнула, что Европа не намерена признавать право сильнейшего, а нарушение международных законов не может и не будет принято. Казахстан подтверждает готовность предоставить площадку для переговоров о ситуации вокруг Украины 15-16 января или в другое время. Об этом сообщила пресс-служба президента Нурсултана Назарбаева. Напомню, президент Петр Порошенко заявил, что встреча по Украине на высшем уровне в нормандском формате пройдет 15 января в Астане. По его словам, в настоящее время идет подготовка проекта решений на этот саммит. Боевики на Донбассе продолжают провокации. С этой целью террористы 11 раз открывали огонь по позициям сил АТО. Сложная ситуация остается на Донецком направлении. Ночью дважды стрелкового оружия обстреляли Маринку. Дважды террористы открывали гранатометный и минометный огонь по Донецкому аэропорту и селам Пески и Гранитное. Неспокойно было и на других направлениях. С гранатомета бандиты обстреляли шахту Пролетарскую на Луганщине, а из стрелкового оружия окрестности населенных пунктов Дебальцев После 19 часов было зафиксировано ведение воздушной разведки с применением беспилотников вблизи населенного пункта Виноградная. В районе Мариуполя закрыты все блокпосты, кроме Гнутого. Это сделано временно, чтобы исключить возможность проникновения террористических групп на нашу территорию и обеспечить безопасность мирных жителей. Украинские воины продолжают уверенно удерживать и укреплять свои позиции и обеспечивать безопасность государства. Национальный банк Украины подвел итоги года. Главным достижением в НБУ считают отказ от фиксированного курса и начало глобальных реформ. Среди которых новые правила для банков, в частности, касательно рефинансирования и изменения валютно-денежной политики. И главное, изменение самой структуры регулятора. Об итогах 2014 года и о планах на год грядущий в следующем материале. Валерия Гонтарева на встрече с журналистами резюмирует. 2014 год для НБУ, как и для страны в целом, был одним из самых сложных. Но все же мы справились. Страна в этом году пережила две волны девальвации. Первое удешевление гривны было объективным из-за дисбалансов, которые накапливались годами. Дефицит счета текущих операций в течение 2011-2013 годов достиг практически 9% ВВП страны. На искусственное поддержание курса 8 предшественники потратили свыше 23 миллиардов валютных резервов. Было совершенно очевидно, что те накопленные дисбалансы, совершенно искусственно поддерживаемый курс, не давали нашей стране невозможность развиваться, не давали экспорту быть конкурентоспособным, не давали развиваться нашему импортозамещению, от чего мы сейчас, как вы увидите, очень страдаем. Еще в апреле в этом года нашим правительством вместе с Национальным банком было принято совершенно обоснованное решение перейти на плавающий курс гривны. После революционного решения о переходе к плавающему курсу равновесный курс гривни составил 11,70 за доллар, поскольку счет торговых операций находился на сбалансированном уровне. Однако российская агрессия на Донбассе, последовавшая после аннексии Крыма, стала катализатором финансового кризиса в Украине. Разрушенная инфраструктура, остановка предприятий, имеющих экспортный потенциал и паника населения спровоцировали новую волну девальвации национальной валюты. Тогда Нацбанк был вы Вынужден применять административные меры а также внедрить стабилизационные механизмы. Регулятор проводил валютные интервенции, необходимые для пополнения каз и удовлетворения спроса импортеров. А крупнейшего импортера компанию НАК «Нафтогаз» выявил с рынка через механизм прямой покупки валюты. То, что мы НАК «Нафтогазу» деньги продаем напрямую, а НАК «Нафтогаз» является самым крупным импортером в нашей стране, то весь платежный баланс говорит нам о том, что на валютном рынке у нас от таких операций без НАК «Нафтогаза» вообще должен быть быть профицит валюты. Как только паника заканчивается, вы понимаете, что предложение должно однозначно превышать спрос. Национальный банк на протяжении уходящего года практически был единственной поддержкой для госбюджета, поскольку возросшие в связи с кризисом и военными действиями расходы финансировать было некому. Кроме того, он НБУ стал локомотивом реформ, начав радикальные преобразования не только в банковской системе, но и в собственной структуре. Нас банки провели масштабную оптимизацию и начали избавляться от непрофильных активов. А банковскую систему начали очищать от неплатежеспособных и так называемых отмывочных финучреждений. С начала года регулятор вывел с рынка около трех десятков банков. Заявленные реформы позитивно оценили международные партнеры Украины. Как только мы двигаемся в правильном направлении, все международные организации нам не только подтверждают и продолжают существующую программу стендбай, но вы видели Сейчас обсуждается действительно ну, очень существенное повышение помощи да, от всех наших международных организаций и доноров, что однозначно стабилизирует наш платежный баланс. Миссия Международного валютного фонда приедет в Украину уже 8 января. Валерия Гонтарева уверена, что Украина получит беспрецедентную поддержку в размере трех траншей. Более того, есть надежда, что программа стендбай будет увеличена. Председатель НБУ убежден поддержка международных организаций и быстрые реформы создают предпосылки для стабилизации финансовой системы в 2015 году наталья Пругар, даниэль косаковский александр грыбань бтб Спасатели освободили из снежного плена 6300 автомобилей. Эвакуировали из заторов почти 14 тысяч человек в Днепропетровской, Запорожской, Николаевской, Одесской, Херсонской, Полтавской и Харьковской областях. Об этом сообщили в Государственной службе по чрезвычайным ситуациям. К расчистке заторов и оказанию помощи водителям и пассажирам привлекли более полутора тысяч техники, около трех тысяч человек работников ГОСЧС, Украфтодора, коммунальных служб, а также военных и ГАИ. В настоящее время движение техники возобновлено на отдельных участках Николаевской области. Оно осуществляется в реверсном режиме, отметили в ГосЧС. Украина готовится к встрече Нового года. В Киеве в 8 вечера городской глава Виталий Кличко поздравит киевлян и гостей столицы с Новым годом и откроет празднование на Софийской площади. Сначала сыграет симфонический оркестр. Возле главной елки страны выступят звезды украинской эстрады. А ближе к полуночи вокальный ансамбль «Джирелу» исполнит много лета в сопровождении оркестра «Киев-классик». Новый год на Софийской площади начнется с гимна Украины. Ну а в час 30 там же состоится звездный вертеп. Театрализованное детство от творческого объединения «Последняя баррикада». В Национальном музее Тараса Шевченко открылась выставка «Украинское Рождество». Картины, иконы, керамика, вышивка в рождественском стиле не оставят равнодушным ни одного посетителя. Организаторы обещают, все, кто придет в музей, смогут не только окунуться в праздничную атмосферу, но и ознакомиться с национальными традициями празднования Рождества. На открытие побывала и наша съемочная группа. Украинское Рождество – это не просто выставка, рассказывают сотрудники музея. Это настоящий выставочный проект, который за последние 10 лет стал традицией. Более того, сами киевляне с нетерпением ждут его открытия каждый год. В этом году на выставке представлены работы современных украинских мастеров. 23 художника приняли участие в мероприятии. Все работы разные, но их объединяет общая тема – Рождества и национальный колорит. Чем интересны такие сборные выставки? Тем, что можно увидеть разные стили, разные манеры исполнения. Можно увидеть, как каждый художник себе представляет Рождество, как каждый художник на своих полотнах фиксирует настоящую классическую зиму. <плодонна> Василий Корчинский передал на выставку сразу несколько своих работ из серии «Сельская жизнь». Одна из них «Коляда». Художник и сам вспоминает, как праздновал Рождество в украинском селе, когда был мальчишкой. Коляда – это традиция такая у нас на селе. Я еще помню, сейчас не знаю, делают ли по селам, но на селе водили козу. Я тогда маленький был и ждал, когда коза в хату зайдет. Было такое праздничное настроение. Андрей Некрасов впервые участвует в такой рождественской выставке. Здесь представлены его зимние пейзажи. Художник говорит, Рождество – это особенный праздник и желает украинцам всего самого лучшего в новом 2015 году. Рождественская выставка живописи, которая открылась в музее Тараса Григорьевича Шевченко – это начало праздников. Поэтому я хочу поздравить всех украинцев и гостей с теми праздниками, которые скоро придут, и с Новым годом, и с Рождеством Христовым. Будьте здоровы, всего наилучшего. Тамара Каноненко, Михаил Чаркин, БТБ. Зоопарк Антверпена готовится праздновать Новый год со сказочной иллюминацией. Старейший зверинец Бельгии украсили китайскими световыми скульптурами. Мастера из Поднебесной превратили и так нескучные вольеры в невиданную магическую страну. Фонари выполнены в форме различных животных. Тут и жирафы, и носороги, и даже пингвины из Антарктики. Властвует над всем гигантский дракон. Обычно в зоопарк ходят днем, однако на время праздников график работы изменили. Люди приходят поздно вечером вечером, когда хвостатые обитатели спят, зато можно вдоволь налюбоваться диковинными фонарями. Оставайтесь на нашем канале и до встречи.